Здравствуйте, уважаемые зрители. Добрый вечер, Мурат Клычевич. Очень рада вас приветствовать сегодня, 3 октября 2025 года, в пятницу. Добрый вечер. Я думаю, что сегодня замечательный день пройдет у нас, и замечательный вечер, замечательный подкаст. Почему? Потому что он будет необычным. Сегодня вы будете являться гостем своего же канала. То есть вы сегодня будете моим гостем, но на своем канале ДВТ. Поэтому я думаю, что сегодня будет безумно интересно. Тем более, тему, которую я хотела бы сегодня затронуть, я думаю, что волнует всех граждан Туркменистана. Это очень тонкая тема, которая требует обсуждения. Я бы хотела узнать ваше мнение об этом и вообще, как вы себе представляете это в будущем. Вот. И начну с того, что, как вы заметили, Мурат Клычевич, в последнее время в социальной платформе TikTok появилось очень много видеообращений граждан к так называемому президенту Сердару Бердымухамедову. Я вас попрошу, если можно, чтобы мы сейчас посмотрели эти видео. Türkmenistan президенты, hurmatli Serdar Berdimuhamedov. Здравствуйте, глубоко уважаемый наш президент Сердар Гурбангулыевич. Türkmenistan президенты, hurmatli Serdar Berdimuhamedov. Esselamu Aleyküm, hürmetli Prezidentim Serdar Berdimuhamedov. Prezidentin arkadaşı Serdar'ın. Mutlu arkadaşımız Serdar'ımız. Türkmenistan Prezidenti. Ben şu an Serdar Berdimuhamedov'a yüzlenme için bir küçük video çekecek. Türkmenistan'ın hurmatli prezidenti Serdar Berdimuhamedov. Hürmetli Serdar Berdimuhamedov. Здравствуйте, уважаемый Сердар Бердимухамедов. Selam hürmetli arkadaşım, ben Ayçun Genç. Kahraman arkadaşım, kankanın muhalif olduğu işler Mina seçimleri Türkmenistan Prezidenti arkadaşım Serdar'ı göstermezseyen. Hürmetli Prezidentim, Hacı Serdar'ım, size hayiş edip sorayarım. Yetkililerden yardım bekliyorum. Lütfen benim sesimi duysunlar. Да, благодарю вас, Мурат Клычевич. И вот первый вопрос я бы хотела задать вам такой. Как вы оцениваете то, что сейчас такое огромное количество граждан обращаются к президенту через социальную сеть TikTok? И почему именно TikTok? Неужели нельзя обращаться через СМИ официальные и какие-то там официальные институты, допустим? Да, это очень хороший вопрос вы поставили, потому что за последнее время мы смотрим, что очень много обращений наших граждан в адрес президента, в адрес правительства, в адрес Аркадага, нашего национального лидера, так называемого. Это связано только с одним, что сегодня устоявшаяся государственная бюрократическая система, она не отвечает требованиям народа. То есть на все поставленные вопросы она не дает ответы. Вся эта система не дает быстрых ответов, не решает проблемы. Люди не могут найти справедливость, и поэтому единственная форма быстро достучаться до президента, то есть быстро довести проблему свою до президента, остается TikTok. И TikTok, что хорошо, там можно записывать короткие видео, и почти у каждого человека имеется TikTok в Туркменистане, он сейчас пользуется очень большой популярностью. И поэтому это как бы прямой выход, обходя все бюрократические, вот эти преграды государственные, обратиться уже к последней инстанции, к президенту или к Аркадагу. То есть дальше уже инстанции нету. Это дает им возможность заявить о своей проблеме и как-то привлечь внимание президента и национального лидера Аркадага. Для этого он и пользуется большой популярностью.
И я думаю, что в дальнейшем больше и больше граждан будет пользоваться этой социальной платформой, потому что она дает свои результаты. Самое главное, она притягивает и внимание других граждан, которые имеют такие же проблемы. И самое главное, оно вирусно распространяется везде и привлекает мировую общественность тоже. Поэтому... Хорошо. Благодарю, Мурат Клычевич. Вот смотрите, для того, чтобы сегодня поднять этот вопрос, на самом деле мы с командой работали 3 месяца. Да? Я вам объясню, как мы работали. Мы в течение 3 месяцев ежедневно направляли письма. Вот во все структуры, во все министерства, даже постпред США, вот Туркменистана, да, постоянное представительство, омбудсмену в Туркменистан, всем структурам ООН в Туркменистане. То есть вот смотрите, сегодня исполнилось ровно 3 месяца, и мы до сих пор не получили ни одного ответа с тех почт, которые работают. Министерство Туркменистана, ни одна почта не работает. То есть к нам приходят официальные ответы о том, что письма не приняты в связи с тем, что такой почты не существует. Вот. Это я просто для информации говорю. И, может быть, в связи с этим тоже люди обращаются к президенту в ТикТок, потому что писать-то на самом деле некуда. Можно писать через почту, да, как могут сказать, что пишите через почту, но вы знаете, что все письма перехватываются Комитетом национальной безопасности, то есть МНБ в Туркменистане. Вот с чем, на ваш взгляд, связано увеличение количества обращений граждан в соцсетях? Это показатель доверия к президенту или наоборот, показатель отсутствия других каналов, куда люди могут обращаться? Ну, во-первых, надо понять одно, что в Туркменистане уже стала традиция, не нонсенс, а традиция, что нету частных каналов, нету частных журналистов, невозможно информацию подать в общество, потому что все средства массовой информации, каналы информации контролируются в первую очередь национальной безопасностью, аппаратом президента, и никакой возможности нету официально дать какую-то правдивую информацию через масс-медиа, которые находятся в Туркменистане. Телевидение, электронные издания, журналистика, я не знаю, свободный доступ к информации. То есть нельзя прийти к омбудсмену и ему как бы объяснить свои проблемы и так далее. Даже омбудсмен, попасть к омбудсмену очень сложно. Если даже попадешь, то он фиксирует твои как бы претензии или фиксирует твое заявление. И на этом, если это мелко, не влияет на стратегию и политику президента и Аркадага, то реагирует. Если это влияет как-то, да, связано с защитой прав человека, права на свободу выражения, на свободу средств массовой информации и так далее, то это идет, естественно, против режима, и это останавливается. Поэтому за последние 3-4 года у нас нету такой возможности, чтобы, скажем, Хаким это руководитель области или города, мы могли бы к нему обращаться, и он решал эти проблемы. В последнее время, если заметили, вот TikTok распространяется последние 5 лет. И это связано только с тем, что коррупция за эти 5 лет, она дошла до такого предела, что, вот, например, Хаким Лимавская Вилаят открыто говорит, когда люди приходят с жалобами, иди куда хочешь, в ООН, президенту, куда хочешь. Вот заплатишь взятку, я сделаю, не заплатишь, иди отсюда. То есть, когда вот такое обращение на первой, на второй, на пятой инстанции, то смысл вести вот эту вот письменную работу по заявлению или административную работу по защите своих прав уже никакого смысла не имеет. Поэтому люди обращаются к президенту напрямую, думая, что это из-за этих вот бюрократических вот заместителей его или руководителей вот это все не решается и не доходит до президента и так далее. Они наивно предполагают, что обращаясь через TikTok, президент какое-то действие сделает или какое-то министерство это сделает. Это в первую очередь связано, что в государстве не имеется ни средства массовой информации свободные, да,
все, везде цензура, не работают все механизмы защиты прав человека, начиная с судов, общественных организаций, омбудсменов. Все вот эти гражданские институты, они как бы есть официально, но не работают. Поэтому люди и обращаются напрямую к президенту не потому, что у них доверие к президенту. У них есть какая-то надежда, что вот этот человек, гарант Конституции, хоть что-то может сделать. Что хотя бы накажет этих руководителей, которые у них не принимают заявления, которые не принимают заявления в суд и так далее, и так далее, и так далее. В каких-то случаях это работает, надо признать. Но не во всех, потому что президент не может вручную сидеть, заниматься разбором этих заявлений и вручную решать. Тогда, получается, он выполняет работу омбудсмена или работу руководителя суда, или работу какого-то руководителя хакима и так далее. Поэтому, естественно, президент за этим наблюдает, я в курсе. Он смотрит на большом экране все передачи наши, всех активистов, все, кто жалуется. И насколько я имею информацию, он дает команду органам, записывает эти ники, найдите их и закройте им рот. То есть не решение проблемы, а найдите и закройте им рот. То есть человек не понимает, я думаю, он далеко от мысли того, что он руководитель этого государства. Человек не на своем месте, он не понимает, он не знает, как руководить. Его единственная задача – заглушить. То есть он не понимает, что если он не решил эту проблему, эта проблема только увеличивается, да, и оно имеет такой парадокс, что это же проблема, и чиновник видит, что если с ним поступил так, никакие меры не приняты, он поступает и с другими, и с другими, и с другими. И это просто набухает, увеличивается эта проблема, не решается, эта проблема провоцирует другую проблему, значит, другой руководитель тоже, они обмениваются между собой, коррупционеры, мнениями, как с народом поступать и так далее. Поэтому и нету реформ, нету наказания этих чиновников, нету выстроенной государственной системы, нету выстроенной государственной системы защиты своих прав. Никакие гражданские институты не работают, никакие общественные институты не работают, никакие государственные институты не работают по защите своих прав. Поэтому очень сложно. Я понимаю наших граждан, которые обращаются через ТикТок к президенту. На ваш вопрос, это доверие к президенту или это отчаяние? Скорее всего, это больше отчаяние и какая-то маленькая надежда на президента. Но в большинстве случаев они это делают для того, чтобы был резонанс мировой, то есть международную организацию увидели, это видео распространилось, чтобы шум поднялся, чтобы прожектор гласности, ясности на эту проблему прожектор был направлен, и эта проблема не осталась без внимания президента. Как бы международное сообщество не реагировало на эту проблему, как бы давление не оказывалось, если президент не даст добро, никто эти вопросы рассматривать не будет. К сожалению, потому что у нас как такового государственного института нету. У нас есть вертикаль власти, и то такая гибридная, что ее вертикаль власти нельзя назвать. Потому что наверху президент и аркадах говорят органам, правоохранительным органам, Комитету национальной безопасности, полиции, судам, военным, что хотите делайте, но чтобы никто рот не открывал. И они ходят дальше, грабят, катаются на лошадях, на велосипедах, там, на машинах, просто отдыхают. Они грабят страну и говорят, чтобы никто не возникал, никакой гражданский активист, общественный деятель, политическая партия не была зарегистрирована. Никто, чтобы не возникал на улицах, чтобы порядок был. Для них порядок это, чтобы если двое собираются, полиция должна сразу прийти, сделать интервенцию, то есть предупредить их, разобщить и так далее. То есть их понимание это вот такое. Это когда президент недальновидный, неразвитый, ни разу, ни сутки не прожил в демократии, не попробовал ее, просто он продолжает дорогу своего отца, который, извините меня, вылупился из диктатуры
Он облизывал руку Ниязову, он целовал ее, он был слугой Ниязова, слугой этой диктаторской системы. И когда папа пришел к власти, он не то что продолжил эту систему диктаторскую, он ее просто усилил. Он ее просто в своем понимании, как говорится, развил. И это развитие в его понимании это превратилось в геноцид нашего народа, к сожалению. Ниязов, как бы мы его ни ругали, у него было несколько высших образований, у него была Москва сзади, которая как бы его контролировала раньше, которая его как бы ограничивала чем-то. У него какие-то понятия были о человеке, о народе, о этом. А у этого, так называемого дантиста, не то, что понятия нету. У него старые туркменские понятия, байские понятия. И он с этой призмы смотрит на проблему и решает. А сын – это просто зеркало своего отца. Поэтому ожидать какие-то решения, единичные из 100 обращений какие-то 5 решений могут быть, но ожидать какого-то кардинального решения вот, всех обращений, кардинально выстроенной системы, чтобы эти все обращения как бы рассматривались быстро создать одну платформу, чтобы эти обращения не остались без внимания и так далее, и так далее, и так далее. Другими словами, у него нет таких способностей, и я не думаю, что в правительстве кто-то даже заинтересован, если президент не заинтересован, отсунуть эти вот проблемы и решать их. Я не думаю, что кто-то там будет это делать, к сожалению. Да, я всегда говорю про Ниязова, его главным приоритетом еще было то, что у него не было родственников. Вот это тоже было одним из его приоритетов, то есть эта клановость бы не развилась никаким образом. К сожалению, у Бердымухамедова бесконечная, поэтому я думаю, что с этим нужно уже заканчивать. Вот. И я хочу сказать... Если вы позволите, я вас прерву. Родственники у него были, у него был сын и дочка. Но у него была партийная вот эта вот дисциплина, да, которая от коммунистической шла. Я помню, я был в Ашхабаде, и его сын задавил одного человека насмерть. Он мчался вот по проспекту Ленина на большой скорости, где на перекрестке Подвойского, не Подвойского, Атабаева, я не помню, вот где там отель стоит. На скорости он сбил человека, он ударил машину, и человек умер. Отец его сразу же, немедленно выгнал из страны. Он держал его на дистанции в Европе, давал ему деньги и как бы не привозил в страну, чтобы вот таких вот вещей не было. У Ниязова вот в этом отношении был какой-то порядок. А у Гурбангулы Бердымухамедова, во-первых, надо понять одно, что он рос среди сестер, единственный сын. И вот, допустим, мы тоже росли на улице. Это в советское время все росли на улице. Воспитание нам давали учителя, школы, садики и улицы. Потому что наши родители работали с 9 до 18, 20, 24. Работали. И нас воспитали. Поэтому, когда нас обижали на улице, мы старались сопротивляться там и так далее. А его, когда обижали, до 16, до 17 лет, он бегал, вызывал своих сестер, и сестры его защищали. Поэтому, когда он стал президентом, сестры, а у него их много, они имеют влияние на него и спокойно грабят страну, не стесняясь, зная, что он ничего не может сказать. То есть он зависим от них. Хоть он и президент, хоть он и добренький президентом был Гурбангулы Бердымухамедов, но, к сожалению, он никудышный, никчемный. Он не может влиять на своих родственников. Поэтому у него и его племянники миллиардеры, я думаю, они даже иногда богаче, чем Гурбангулы Бердымухамедов. Поэтому сравнить Ниязова в этом отношении, в фамильярности, да, с Бердымухамедовым очень трудно. У того хоть какая-то политическая дисциплина была. У этого ни политического знания нету, ни политической этики нету, ни дисциплины нету. Обычный просто подхалим, поэтому он и подхалимничает Ниязову, Эрдогану. Когда встречается с Эрдоганом, он сразу предлагает ему Нобелевскую премию, чтобы служить ему. Хотя это президент другой страны, он не обязан это делать. Но, к сожалению, это так. Привычка. Но я имела в виду про родственников Ниязова, именно клановость, понимаете? Родственники в числе 1-2, там это не количество, а сейчас это же прям клановость, это просто захват
Туркменистана наглым образом, бандитистским образом именно, понимаете? Вот. И вы сказали о том, что именно то, что есть хоть какая-то надежда обращений, да, и вы сказали от того, что он не решает эти проблемы, то есть этот ячмень как бы он нарывает, и когда-то взорвется, правильно? И вот как вы думаете, именно с этим связано, что именно вот где-то примерно год назад ведь не было такой массовости обращений граждан Туркменистана? С чем связана сейчас именно массовость? Думаете, что именно с этим? Во-первых, не только с этим, потому что, вот смотрите, представьте, вот вы гражданин Туркменистана, вы ходили, у вас нарушены права, какие-то права, да, то есть сосед, государство, чиновник, неважно, какие-то права. Вы обратились в прокуратуру, прокуратура ничего не делает, наоборот, с другой стороны, если это государство, вообще ничего не делает, если это другой гражданин Туркменистана, он может ему взятку дать прокурору, и прокурор разворачивает все против тебя. Ты идешь в суд, ты ничего не можешь там добиться. Ты пишешь президенту, никакого ответа нету. Ты идешь в суд. В суде другая сторона взятку дает, и если это государство, там безнадежно даже бороться. Поэтому он не может найти справедливость ни в прокуратуре, ни в суде. А про омбудсмена я не говорю, это человек фантом. То есть найти его, встретиться с ним, это очень сложно. Остается кто? Президент, заместитель кабинета министров ничего не решают, как вы знаете. И вот люди пишут письма, никаких ответов нету. Есть, естественно, быстрый, очень короткий путь, это обращение через ТикТок. Только так. Поэтому первые, которые пошли, отчаявшиеся люди пошли, которые готовы были умереть, это очень рискованно, я вам скажу. Обращение через ТикТок. Все, кто обращался, первые вот эти обращения, я не знаю, 20-30 обращений, на них были давления. Я помню, я передачу делал, один с Либабского вилаята, с Сакара, обратился к президенту, у него землю отобрали. Он обратился к президенту, что он там в течение, я не знаю, 5 или 10 лет не может отстоять свои права, у него забирают землю, чиновники требуют взятку и так далее, и так далее. Он обратился и сказал, если не решите, народ будет решать по-другому. И, как говорится, сразу к нему приехали, сразу давление было. Сейчас, ввиду того, что уже эта тема как бы избитая, то есть люди много начали обращаться, и Комитет национальной безопасности не успевает оказывать давление. Даже они поняли, что уже их не остановить. Потому что вот господин Шихиев, его двоих братьев посадили ни за что. Убили одну из невесток, ограбили. И когда привели кого-то как виновного, двое братьев сказали, он не виновен. Если он виновен, где ключи, где деньги? Дайте какие-то вот объяснения. Они, наоборот, наехали на этих братьев, забрали их и посадили. И Шихиев, вот единственный оставшийся брат, с невестами других братьев, с детьми, он просто дома выступал, ходил по улице, пришел к этому дворцу президента, он ищет кортеж президента, как они приезжают куда-то, он их ищет, его не пускают. То есть он уже не боится ничего, он готов на все. Потому что если он будет молчать, двое его братьев могут умереть в тюрьме просто. Поэтому люди от отчаяния идут до конца и готовы, если президент не решит, готовы идти дальше. Он дальше. И таких людей становится много. Это позитив для гражданского общества. В принципе, это позитив и для государства. Потому что эти люди показывают, где не работает власть, где нарушаются законы, где надо подправить, где надо исправить и так далее. Но, к сожалению, ввиду того, что это, как вы правильно заметили, это клановое государство, то есть государство управляется одним кланом, Бердымухамедовым. Клан Бердымухамедова разбит на 3 части. Сам Бердымухамедов со своей семьей, его сестры и вот эти вот братья, сестры и племянники, 2-я часть. И 3-я часть клана – это Сердар
и его, значит, жены родственники. Вот там 3 группировки сосредоточены, и эта группировка объединяет 2 клана. Клан Бердымухамедов и клан жены президента Туркменистана. Поэтому, как говорится, с каждым днем все больше людей из этого клана будут грабить наш народ. И поэтому с каждым днем все больше будет в ТикТоке нарастать вот эта тенденция, тренд по обращению к президенту, обращению к международным организациям. Сейчас они пока обращаются к президенту. Я думаю, в скором времени они будут обращаться к ООН уже, к международным сообществам и организациям. Вот поэтому ТикТок – это инструмент, где ты можешь напрямую обратиться не только к президенту, а мировому сообществу, международным правозащитным организациям, ООН. Поэтому этот инструмент в Туркменистане, он широко распространен и хорошо работает. Да. Вот как вы думаете, сейчас TikTok стала современной платформой как бы крика народа о помощи? Вы расцениваете сейчас эту платформу именно таковой? Именно, да, так и есть. Народ именно во всех его обращениях, если вы заметили, они просят о помощи. Это крик, это отчаявшее действие. Они прекрасно понимают, что это очень опасно для них. Потому что как ты выступил, у тебя еще видео даже не успело распространиться, у дверях появляется Комитет национальной безопасности, участковый, полицейский. Начинается давление на тебя, на семью и так далее, на родственниках и так далее, и так далее. Поэтому они осознают, они идут на этот шаг рискованный от отчаяния. Это крик их, это реально последний крик, потому что это они прекрасно понимают, их могут посадить за это, им могут провокацию сделать, наркотики подкинуть, ну, все может произойти. Просто прийти и сбить могут, потому что там никто не защищает права человека, и гарант Конституции сам говорит полицейским, вы делайте, что хотите, закройте всем рот, у вас никто не будет спрашивать нарушение Конституции, кроме меня, потому что я гарант Конституции, а я у вас не буду спрашивать, я вам даю это указание. То есть, если сам гарант Конституции так говорит, люди прекрасно понимают, они видят, это творится каждый день на улице, в организациях, в судах, в прокуратуре, везде. Это творится, они видят, у них глаза есть. И они прекрасно понимают, что они, выступив там, если на них, извините за выражение, наедут, они не могут отстоять себя. Их обязательно с ними что-то случится. Невзирая на это крик души настолько силен, что они идут на это. Благодарю. Мурат Клычевич, еще вот такой вопрос, да. Какие плюсы и минусы вы видите вот в такой именно форме обращения через TikTok-платформу? Ну, плюсы я вижу в том, что вот тем самым, да, мы создаем гражданское общество. Я всегда выступаю в своих выступлениях, говорю, что нам надо создать гражданское общество. Единственный индикатор, единственная гарантия, чтобы страна не вкатилась в новую диктатуру, это гражданское общество. Гражданское общество – это индикатор, это фильтр. Он ограничивает власть нарушать законы Туркменистана. Поэтому вот когда человек выходит вперед, когда он в ТикТоке говорит, он, не выходя из дома, сразу попадает не только в туркменское общество, в международное сообщество. Потому что видео вирусное, оно сразу распространяется. Что мне нравится у туркменов, они сразу распространяют. То есть плюс активисты, плюс гражданские, граждане Туркменистана, которые болеют за страну, они начинают распространять. И вот это вирусное видео появляется и распространяется. И плюс в том, что информация о Туркменистане начинает расходиться по всему миру. Плюс в том, что мировое сообщество начинает видеть реально глазами и слышать, что творится там и какие нарушения происходят. Допустим, если вы знаете, каждый год есть спецдокладчик по Туркменистану в ООН, который каждый год, значит, вызывает на ковер правительство Туркменистана. Обычно туда ездил Вепа Хаджиев, там Айсултан Тураевна. Они рассказывали о том, что в Туркменистане все хорошо, народ счастлив,
что он одевает национальную одежду только из-за того, что он любит эту национальную одежду, что он приходит на это мероприятие чаре, где президент, только потому, что он хочет его видеть. Ну, всякие глупости рассказывают. И не было аргументов противостоять. А сейчас реальные видео, реальные аргументы, то есть им просто в лоб могут поставить. Поэтому этот плюс, вот, доказательная база для мировой общественности, для международных правозащитных организаций, для международных организаций, где Туркменистан подписал много конвенций и договоров, сразу видно, что он нарушает. Вторая положительная черта – это наше гражданское общество начинает реанимироваться, вставать. То есть третья плюс я вижу в том, что люди начинают объединяться. Один начинает рассказывать проблему, другой тоже начинает рассказывать, и люди начинают объединяться и понимать, что таких людей много, что мы что-то должны со страной делать, и у них начинается общественное мнение, общественное созревание происходить. Что мы мечтали, вот как оппозиция, мы мечтали об этом, оно естественным путем происходит. Другая положительная сторона, вот активисты, когда находят эти видео, они распространяют ее, они комментируют это видео и дают реальные шаги, следующие шаги, как, значит, дальше защищать свои права. И человек, который делает это видео, он получает опыт, получает консультацию, которую он не может получить внутри Туркменистана. Потому что люди боятся даже подсказать, адвокаты даже боятся подсказать, какие шаги можно сделать для защиты своих прав, если внутри Туркменистана, значит, никакой механизм не работает. Поэтому это положительная сторона. Положительная сторона для государства тоже должна была быть. Человек рассказывает о правонарушениях, он показывает, что в этой государственной системе есть какая-то область темная, где нарушаются права человека, где не работают механизмы защиты прав человека, где не работают механизмы государства, которые должны обслуживать этого человека и так далее, показывают на ошибки. И если был бы у нас демократически избранный президент нашими голосами, не ворованными голосами, он быстро бы отреагировал бы, быстро бы решил эту проблему, быстро с кабинет министром поработал бы, создал бы специальную платформу, куда люди или в ТикТоке, или напрямую могли бы обращаться, записывать свои видео и ставить, и создал бы комиссию, которая бы это все решала бы мгновенно, быстро, минуя этих бюрократических преград. И если бы был наш президент продвинутый, то он в месяц раз выступал бы в прямом эфире и рассматривал бы в прямом эфире проблемы. Вот хороший механизм есть для обхода бюрократических вот этих вот преград у Шавката Мирзоева. Там, когда ты обращаешься к президенту, если я не ошибаюсь, по СМС, тебе звонят, спрашивают проблему и говорят, сейчас тебе прозвонит президент. И президент звонит и спрашивает, что случилось. То есть прямой механизм, то есть от пострадавшего сразу гаранту Конституции, обходя все эти месяцы. И я помню, вот Джума Сапар, его отец написал президенту, СМС отправил, и он мне позвонил, я СМС отправил, я жду, президент позвонит или нет. И буквально в течение суток он получил звонок, и он мне отзвонился, сказал, мне президент позвонил, я ему все объяснил по Джума Сапару, он сказал, мы посмотрим на этот материал, рассмотрим, без внимания не оставим. Понимаете? То есть президент практически лично отвечает каждому своему гражданину. К сожалению, если рассмотреть, сфокусироваться на Туркменистане, наши президенты, я Ниязова не говорю, Ниязов хоть в колхоз, в совхоз ездил, с подставными людьми разговаривал, не с подставными, запугивая разговаривал, ну что-то делал. А эти двое за 18 лет ни разу, я еще раз подчеркиваю, ни разу не встретились с туркменским народом. Ни разу не пошли, не поехали куда-то и напрямую не поговорили с народом. Один раз из-за критики Гурбангулы Бердымухамедов, будучи президентом, поехал в Мары, встретился с одним чабаном, но он оказался сотрудником Комитета национальной безопасности. Он типа попил с ним чай, заварил чай, он типа с ним что-то сделал и так далее. Но это
ну, это кино-спектакль. К сожалению, вот такие люди сегодня управляют Туркменистаном, поэтому надеяться на что-то хорошее нельзя. И вот это благодаря социальным медиам, TikTok, Facebook, Twitter, X, YouTube, мы можем напрямую выражать свои недовольства, выражать свои проблемы в адрес и президента, и в адрес всего мира. Поэтому плюсы это. Теперь минусы какие? Минус, когда человек обращается вот через TikTok, он подвергает себя, свою семью, своих детей риску. Это факт. В Туркменистане это риск. И это риск очень большой. Тебя могут посадить, подкинуть что-то, найти какие-то проблемы по работе. Ну, минимум с работы уволить, да, минимум. То есть очень большой риск. И второй минус – это то, что если тебя с работы уволят, и у тебя какие-то проблемы, тебя никто больше на работу не возьмет. Бизнес нельзя открыть, ничего нельзя сделать, ты заблокирован. Все. Ты как бы в изоляции. Ты как бы на свободе, но в изоляции. Вот это тоже риск. И третий риск – это риск государства. Это риск репутационный. То есть он теряет свою репутацию. Ну, о репутации туркменского лидера или туркменского президента говорить не приходится. У него репутация ниже, как говорится, плинтуса. Поэтому они за эту репутацию и не борются, честно говоря, потому что, как говорится, натворил 1000 нарушений или 1001, для них уже разницы нету. Поэтому у них и так репутации нету, они эту репутацию поменять уже не смогут. Гурбангул Бердымухамедов политический труп, Сердар Бердымухамедов политический труп не только в Туркменистане, во всем мире. И с ним встречаются только диктаторы, больше никто. Даже если его организовать сегодня встречу с господином Макроном, Сердар Бердымухамедов нечего разговаривать. Он не сможет выразить свою мысль, он не сможет вести даже диалог. Потому что уровень диалога очень высокий. И он некомпетентный просто. Я даже молчу о Гурбангуле Бердымухамедове. Тот сразу начнет предлагать господину Макрону Нобелевскую премию. Потому что у него больше в голове ничего нет. Или подхвалимся, или воровать. Либо купить машину у них. Ну, он белого покупает, цвета. Это на государственные деньги покупается. Да. Да, благодарю вас. Я бы еще хотела, вот вы меня удивили, конечно, фактом об Узбекистане. Я сталкивалась с этим в Украине, когда работает именно обратная связь с офисом президента. Ты пишешь, в течение 2 часов решается твой вопрос. Даже я, не будучи гражданкой Украины, писала туда заявление, неважно, гражданин какой ты страны являешься, если у тебя есть какие-то проблемы и украинское правительство может тебе чем-то в этом помочь, даже если не может, они все равно тебе ответят. То есть они тебе ответят, мы некомпетентны, это не как бы в нашу структуру и в нашу работу не входит и так далее. То есть обратная связь есть. И такая же связь работает в Турции, вы знаете, тоже с офисом президента, и плюс здесь есть передвижные столы. То есть вот там, где я живу, допустим, ежемесячно приезжают стол, и если ты в этот момент где-то проходишь, то мы можем зайти и рассказать, даже не граждане Турции, мы можем зайти, рассказать, например, что нам не нравится пляж, нам не нравится подход к пляжу, там, или мусор, или еще что-то, они сразу фиксируют, тут же тебе приходит смс-сообщение, что в течение такого-то времени вопрос решится, и вам сообщат об этом итоге, да, то есть обратная связь существует. И вот в связи с этим у меня к вам следующий вопрос. Не боится ли власть Туркменистана, так называемая власть, что от того вот именно, что нету обратной связи ни с правительством, ни с министрами, ни с ООН в Туркменистане, что от просьб к Сердару Бердымухамедову, это все может влиться в критику и в разоблачение. Не только за границей, да, за границей мы можем себе это позволить, но и внутри страны люди именно от просьб могут перейти к критике и к разоблачениям. Как вы думаете, не задумываются ли они об этом? Я думаю, они задумываются об этом. Сегодня это происходит. Если вы обратите внимание на канал Талиба,
Он регулярно передает информацию, и я в курсе, как это происходит. И ему информацию дают уже сама прокуратура. То есть сотрудник прокуратуры дают информацию, чтобы он ее озвучил. Или руководитель каких-то объединений, организаций или хакимников дают ему информацию, чтобы он ее озвучил. То есть уже не только народ критикует, уже люди, которые работают во власти, критикуют эту власть. Понимаете? Mm-hmm. Поэтому и они не дошли до этого дня. Сегодня ситуация такая, что во власти уже недовольны ни Сердаром, ни Гурбангулы Бердымухамедовым, потому что государство не управляется. Никаких реформ нет. Гурбангулы Бердымухамедов не смог ни одну реформу провести. Не смог обозначить свою идею. Не смог обозначить этапы развития Туркменистана. Сердар Бердымухамедов своровал программу Алиева, озвучил ее, там переделал на туркменский лад, озвучил ее, и после этого ничего нету. Нету ни одного отчета или нету одного его анализа о том, что вот эта вот программа была принята, вот этот этап прошли, вот это мы сделали, вот этот этап остался, мы вот на таком-то этапе, мы добились таких-то результатов, нету ничего. Потому что вот эта вся президентская электорат, то есть выборы вот эти все, президентское назначение, это было просто указание сверху. Никакого президентского выборов не было, предвыборной кампании не было, ничего не было. Сердар Бердымухамедов не делал теледебаты, не выступал нигде, ничего не говорил, не делал ни прямые эфиры, народ не отвечал. По сегодняшний день народ, мы не говорим о народе. Сотрудник кабинета министров приходит, когда ему задают вопрос, он их выгоняет, говорит, ко мне не подходите, с вопросом не подходите, идите отсюда. Они, бедные, не знают, куда идти. Выступил Гурбангулы Бердымухамедов с каким-то обращением, накурился, запомнил фразы, выступил. И сразу к нему пришли, один заместитель кабинета министров пришел и сказал, вот вы сказали, что надо вот на это обратить внимание. У меня есть программа, как это сделать эффективно, недорого и так далее. Он ему, знаете, что говорит? Пошел отсюда, пошел вон, говорит. Я уже забыл то, что я говорил. Что ты пришел ко мне? Понимаете? То есть два человека, которые управляют страной. То есть два человека, которые должны делать реформы, развивать Туркменистан. Два локомотива, которые должны вести Туркменистан. Они не то что некомпетентные, они не хотят рассматривать эти вопросы. Поэтому весь кабинет министров, аппарат президента, министерство, департамент, они устали от них. Они ждут, не дождутся, когда народ встанет. Вот ситуация в Туркмении, к сожалению, такая. И поэтому, когда говорите вы обратная связь, если ее нету, представьте себе, вы в море ведете корабль. Вы завязали себе глаза и просто едете на удачу. То есть плывете на удачу. Точно так же, если нету обратной связи, вот представьте себе, вы делаете какую-то работу, президент для народа, развиваете страну. Обратной связи нету, вы не знаете же, вы правильно идете, вы удовлетворяете ли все запросы населения, все их жалобы и так далее. Вы же не знаете, у вас же нет обратной связи. Как можно без обратной связи вообще двигаться вперед? Как можно без обратной связи предполагать двигаться вперед? Как можно без обратной связи народа вообще представлять государство, развитие и где ты находишься? Поэтому я думаю, что у них задача очень короткая. Они переходят в монархию, им это вот государственная структура, омбудсмен, государственные институты, гражданские институты, общественные институты, гражданское общество просто не надо. Они его превратили в население, народ, который готов уехать, приехать, живут как туристы. Они готовы это население использовать для того, чтобы перейти в монархию, создали вокруг себя всех подхалимов, которые хлопают и кричат «Аркадал Шохрат». И с этими людьми они узаконивают свою монархию, и в скором времени Гурбангулы Бердымухамедов объявит себя королем, и в скором времени Сердара Бердымухамедова объявит султаном или принцем, и тем самым
все вот эти вот наши мечты, наши предположения, что мы живем в государстве, все в один день закончится. Поэтому вот я выступаю всегда, намекаю нашим людям, это недалеко, это может в один день прекратиться, государственность. Они в монархию, когда уйдут, это уже не государство, это частная страна. И мы не имеем права даже выступать против этого, потому что это частная страна, частный король, у него принц, президент. И поэтому они пришли к власти таким образом. То есть не через теледебаты, не через выборы. Просто подтасовка, фальсификация, быстро забрали власть. Он посадил сына быстро, сейчас он дочку подтягивает. Потихонечку весь клан. Я насчитал, около 50 человек его клана работают в правительстве. Можете себе представить? Около 50. Теперь скажите, это королевство или государство? Ответьте на вопрос. Уже королевство, причем давно. Поэтому мы требуем соблюдения прав человека, мы хотим это. Они делают картинку для мирового общества, что Туркменистан это государство, демократическое государство. Вот ООН открыли площадку, он финансирует, там взятки дают. Гутерришу машину дарят, взятку дают, делают картинку. Те приходят, да ради бога, дурак нашелся, который нам платит все. Они закрывают глаза на все, если народ не встает, нам вообще не надо. И вот это вся вот в таком ракурсе и происходит. И Туркменистан, картинка, передняя картинка, она такая, что демократия, все радуются президентам, все кричат Аркадаву Шохрат, власть работает, все институты работают. Они даже, не поверите, ездят на ОБСЕ, якобы отчитываются. Вся делегация, которая приезжает, слова сказать не может. Какие-то тексты читают, когда им вопросы дают, они как роботы, не знают даже, что сказать. А на них смотришь, это обычные граждане. Мне даже жалко стало по-сеански, когда Нуры снималась на видео. Я остановился, я Нуры сказал, не снимай. Это такие же, как мы, бедные граждане, которых отправили отчитываться. Они даже, извините меня, в шлепках приехали. Мне жалко стало. Поэтому я против коррупционеров, извините меня, за оборзевших, которые берут взятки, имеют 10-20 домов, 15 любовниц. Я против них. Но когда в правительстве работают простые люди, их используют, ну, это простые люди, как и граждане, которые попали в эти цепи. Которым тоже приходится выживать. Да, выживать. Поэтому их объединять тоже мы не можем. Поэтому я и прошу объединиться всех, кто в правительстве, кто в государстве, кто в партии, вот это сейчас там несколько партий клонов, которые якобы есть, но их практически нету. Они собираются, какие-то там заседания проводят. Можете себе представить, когда мы говорим о нарушении прав человека, потому что вот все выступления в ТикТоке, они связаны одной единственной тематикой – защита прав человека. И когда мы говорим о общественных институтах, да, это партии, это общественные организации, общество женщин, это синдикат, это ТСПС, там, вот это вот профсоюзы, это движение, это молодежное движение и так далее. Вот не поверите, они 34 года собираются и ни разу не сделали ни предложения, ни напутствия, не рассказали о проблемах народа. Что они там собираются, что они делают, зачем они существуют, просто большой вопрос. Поэтому нам вот надо не только арестовывать Сердара и Гулбану Бердымухамедова, этих бандитов, нам надо все заново конструировать, заново Туркменистан создавать. К сожалению, первый Туркменистан, который был создан в 1924 году, советский Туркменистан, он обозначил границы Туркменистана. Там выстроилась какая-то система, какие-то свободы появились, какие-то государственность появилась. В 1991 году, когда мы обрели свою независимость второй раз, то есть второй Туркменистан, когда создался, Ниязов сразу его приватизировал в первый же день. Пока еще Туркменистан не создался, он объявил президентские выборы с единственным кандидатом, сам собой. Он сразу приватизировал все. Вторым, что он сделал, он усилил президентскую власть до невозможности. То есть
параллельные власти, законодательную власть, судебную власть, он полномочия себе забрал, усилил. И чтобы вообще зафиксировать, он создал Халк Маслахаты и себя объявил Туркменбаши пожизненным президентом. Все. Он приватизировал второй Туркменистан. То есть первый Туркменистан был советский, хоть какие-то права человека были. Второй Туркменистан стал ниязовским, диктаторским, вообще прав человека нету. И нам сейчас надо создать, остановить этот второй Туркменистан диктаторский. Там только шапка меняется. Но диктаторская система с глобальным нарушением человека остается. Нам надо создать третий Туркменистан, настоящий Туркменистан, народный Туркменистан, который создан будет народом. И вот в этом Туркменистане выборы должны быть. Все должно быть избираться. Президент, кабинет министров, министры, начальники департаментов на конкурсной основе, начальники ОВД, РОВД, Меджлис, начиная от маленького колхоза, заканчивая Этрапом, Вилаятом и федеральным, значит, Туркменистаном, Меджлисом. Все должно быть выбираться. Выборы должны проводиться постоянно. Любой человек должен иметь доступ к этим выборам и быть избранным. Иметь возможность быть избранным. Тогда это равноправное государство. А так, чтобы куда-то избраться, ты должен заплатить хаким от 50 до 100, 200 тысяч долларов, начальник полиции от 20 до 50 тысяч долларов. Сегодня аппарат президента продает эти должности, как в киоске. Вот на улице киоск стоит, продает там конфеты, шоколад с разными ценами. Он тоже продает должность хакима Марийского вилаята 150 тысяч долларов. Ташауского вилаята 100 тысяч долларов. Либавского 120 тысяч долларов. Вот так продается. И когда Сердар Бердымухамедов говорит, я гарант Конституции, я буду защищать права человека, я буду бороться против коррупции, далеко ходить не надо. Ровно выйти из кабинета, пройти 5 метров, есть аппарат президента. Надо начать арестовать их всех и уже их посадить надо. Они, вот прям от него в 5 метрах коррупция начинается. То есть не надо искать кого-то. Потом идешь, вызываешь кабинет министров, держишь их у стола, отправляешь все правоохранительные органы к ним домой и снимаешь на видео и приносишь, и им показываешь, как ты мог за, допустим, 5 лет, получая 250-300 долларов, пускай 500, за 5 лет, в год 6 тысяч, 5 лет 30 тысяч. Как ты мог построить дом за 200 тысяч долларов? Как ты мог купить машину, которая стоит 50 тысяч долларов? Если все посчитать, только одного дома. Если все дома собрать, у него 1,5 миллиона минимум. Как можно на 500 долларов в месяц за 5 лет ты заработаешь 30 тысяч? На эту зарплату заработает 1,5 миллиона. Все, вот надо арестовывать кабинет министров. Надо арестовывать заместителей. То есть работы, безмерные, бескрайние работы, борьба против коррупции. Потому что, к сожалению, защита прав человека зависит от коррупции. Меньше коррупции, больше прав. Больше коррупции, меньше прав. То есть оно как бы на одном балансе. Поэтому вот я его выступление смотрел последнее. Это просто спектакль, это лицемерие безлимитное. Он перешел все границы. Я буду бороться, все. Потому что народ начал поднимать, в ТикТоках начала информация просачиваться. Уже никто ничего не боится, не стесняется, начинает говорить. И он испугался, он должен какую-то реакцию дать. Он не поймал, не посадил, никого-то не показал, он просто выступил. 5-минутно там. Да. Вот это. Поэтому, когда вы говорите, к чему это приведет, сегодня это привело к тому, что граждане Туркменистана начали смело говорить, кричать о своих проблемах в ТикТоках. Даже коррупционеры, даже чиновники через блогеров, наших активных блогеров, озвучивают проблемы и рассказывают всю коррупционную систему и схему. Кто-то на что-то, кто-то отомстить хочет. Это не принципиально. Принципиально, что то, что творится, открывается для мировой общественности. И уже народ Туркменистана видит это и начинает
уже думать, что да, государства нету, оппозиция правильно говорит. Все, что оппозиция говорила, мы не верили, оказалось правдой. Потому что если посмотреть выступление блогера Талиба, у него набирает просмотры до, я не знаю, до 500 000, до миллиона иногда набирает. То есть это наши туркменские зрители смотрят и начинают говорить. В каждой семье говорят о Талибе, о правонарушениях. И это хороший показатель для нашего общества. Это предпосылки на большие перемены, поверьте. Я, наверное, Да, замечательно. Я думаю, что таких, как Талиб, должно быть как можно больше молодых, интересных, любящих свою родину людей, именно настоящих патриотов, которые заслуживают уважения на самом деле. Очень образованные, интересные молодые люди. Вот. Но единственное, я хотела внести поправку к вашему выступлению. Вы сказали, что внутри страны ждут не дождутся, когда сменится власть. Я хотела бы сказать, что они ждут и дождутся обязательно. Я в это верю. Все зависит от нас. Смена власти обязательно будет. И я думаю, что это не за горами, потому что люди находятся уже на грани срыва. И это, естественно, будет катализатором именно того, что придется власть. Поэтому мы должны говорить, что ждут и дождутся, они не дождутся. Вот такая немножко поправочка, да. И вот следующий вопрос такой, Мурат Клычевич. Как вы видите, в идеале, вот как должна выглядеть система именно обратной связи с людьми, с народом Туркменистана? Как вы себе это представляете, как это должно быть на самом деле? Во-первых, надо выстроить всю государственную машину, которая обслуживает народ. Не так выстроить вот эту государственную систему, не против народа, не грабить народ, а наоборот обслуживать народ. То есть многие вещи надо в цифровые варианты привести. Например, получение паспорта. Вот как во Франции. Заполнил, тебе смс приходит, ты просто поехал, отпечаток дал, получил, ушел. 10 дней максимум. Получение паспорта, получение справки, все в интернете, 2 минуты. Получение каких-то документов, заявления, запросы, тендеры, аукционы, конкурсы, все в интернете, как в Европе. Первое. Это дает прямой доступ и быстрое решение проблем. То есть избегаешь бюрократических вот этих процедур, где ты видишь чиновника, он начинает играться тем, что если даже это возможно, вы знаете, сейчас много желающих, там начинают придумывать проблемы, чтобы повысить ставки. Это уже исключается. Второе. Мы только что рассказали о государственном устройстве, значит, официально-административном. Есть общественные организации. Общественные организации – это политические партии, общественные объединения, движения, союзы, синдикаты, профсоюзы, молодежные движения. Они должны работать. Вот представьте, вы живете в Сакарчага. Вы обратились к хакиму, кому угодно, полиции, прокуратуре. Никто не решает вопрос, у вас отобрали дом. Представьте, там есть представитель молодежной организации, представитель профсоюза, представитель какой-то партии, депутат какой-то или кто-то. Вы пошли к нему, рассказали, он берет вас за руку, документы, идет в прокуратуру, идет везде. Он на месте может уже решить кучу проблем. То есть выстроить правильную общественную систему в Туркменистане. То есть общественные институты называются, да? Государственные институты, теперь общественные институты. Это тоже один из механизмов. Есть, должно быть много механизмов. У человека для того, чтобы защитить свои права, должно быть очень много инструментов и механизмов. Он может пойти по этому. Сегодня ни по какому пути нельзя пойти. Третий механизм – это медиа, журналисты, свободный доступ к информации, свободный доступ к подаче информации, социальные медиа. Ты можешь выступить в социальном медиа, через журналистов довести эту проблему до общественности. И когда общество видит это, резонанс становится, оказывается давление на правительство. Завтра этому правительству воту доверия не дадут.
он не получит голоса. Он может даже быть привлечен к уголовной ответственности за то, что исполняет, значит, идут многие нарушения. Потому что вы поймите одно, все коррупционные нарушения в Туркменистане Сердар Бердымухамедов отвечает уголовной ответственностью перед этим, потому что он является гарантом Конституции. Сердар Бердымухамедов пользуется только своими правами, но ни разу не использовал свои обязательства. Вы знаете? Ни разу не ответил за все срывы. Там 25 человек умерло, там 55 человек в Турции умерло, там в России наши туркмены пачками посадили 1000 человек. Там-то он ни разу не ответил по этим нарушениям. Он гарант Конституции. Он гарант наших прав и свобод во всем мире. Он должен ответить. Он ни разу не ответил. Он не ответил за коррупционеров, которые сегодня грабят страну. Поэтому они приходят к власти через взятки, через фальсификацию и используют только свои права. Это называется, я не знаю, приходят как в отпуск, как на вакансии, на пожизненные вакансии. И поэтому вот государственный институт должна работать, общественные институты и масс-медиа. Вот эти три механизма работают. Кроме этого, правительство может сделать такую вещь, для обратной связи создать платформу. На этой платформе ты можешь зарегистрироваться и сразу оставить свое видео. Сразу. Прям нажать, он тебя будет снимать. Ты можешь оставить свое видео. И тут же эта платформа, есть специальная группа, которая управляет этой платформой. Если касается, ты выбираешь, допустим, юридические вопросы, экономические вопросы, социальные вопросы. По направлениям сразу отлетает в министерство. Это мгновенно делается. Это аппликация очень легкая. Они получают, и эти люди должны в срочном порядке ответить аппарату президента в течение, допустим, 15 дней. На это заявление, его видеозаявление или голосовое заявление. Это обратная связь. Кроме этого, президент должен выступать ежемесячно, не с обращением к туркменскому народу о том, что у нас нейтралитет и у нас показатели бешеные. То, что вы живете плохо, это просто ваша проблема, вы не хотите работать, а Туркменистан процветает. Эту ложь он должен исключить, он должен делать прямые линии, прямая обратная связь. Как Мирзоев через СМС, или в месяц один раз, или в 3 месяца один раз, он должен посвятить полдня или 1 день, как делает Путин, общение с народом. Не подставные, а любой человек на платформе нажал и может общаться. Это дает обратную связь. И еще обратную связь я бы рекомендовал всем будущим президентам идти в народ. Просто берешь машину, едешь в Ташауский вилаят, Тахтабазарский этрап, там, Көнүргенш, допустим, едешь. Никому не говоришь. Едешь туда, берешь с собой, допустим, одного человека, едешь на машине по этой разбитой дороге, встречаешься с людьми, разговариваешь и доезжаешь туда. И в дороге ты уже проверил Министерство дорожного транспорта, в дороге ты проверил обеспечение топливом, Министерство нефти и газа, в дороге ты проверил уже электроснабжение, если есть станции специальные, где можно заправиться, обеспечение. В дороге ты пообщался с народом, ты приехал на место, поговорил с людьми, встретился с хакимом. Не так на самолете прилетел, они 1,5 месяца все драют, улицы готовят, люки сваркой это делают, людей запрещают на улицу выходить. Это показуха, лучше этого не делать. Это позор для лидера, для руководителя, когда он так делает. Это позор. Он должен находить проблемы. Его задача найти проблемы, решить этот узел проблем, чтобы выстроенную систему, которую он выстроил, работала и дала результат. В противном случае у тебя получается, ты превращаешься в диктатора, страну превращаешь в бензозаправочную станцию, то есть продаешь нефтепродукты, эти деньги просто вкладываешь в строительство, оттуда воруешь, ты просто обычный коррупционер, вор становишься. Что и получилось, вот Ниязов и Гурбанлы Бердымухамедов и Сердар Бердымухамедов продолжают вот эту систему, потому что в Туркмении надо выстраивать заново все системы. Политическую систему, экономическую систему, социальную систему, технологическую систему. Надо обратную связь делать, сразу выстраивать систему, которая
Система обратной связи называется. Чтобы ты индикаторы эти наблюдал, чтобы ты сразу реагировал. Реактивность была государства. Сегодня Туркменистан не конкурентоспособен только потому, что он отстает безбожно очень сильно. Мы где-то в 80-х годах прошлого века, к сожалению. Может быть, технологически для бензозаправки в какой-то этой, для того, чтобы выкачивать, мы где-то недалеко от передовых технологий, но в остальном, да, мы где-то в 80-х годах. И это страшно. То есть с 91 года по сегодняшний день вот эти президенты не только развили Туркменистан, они его увезли полностью в прошлый век, в 80-е советские года, советско-пропагандистские года. И это очень печально. Да, к сожалению. И поэтому мы сегодня с вами собрались, чтобы обсудить эти все вопросы и донести до общества, что у них есть права, чтобы они о них заявляли, чтобы они не боялись. И вот последний вопрос на сегодняшнюю тему, Мурат Клычевич. Как вы думаете, вот эти обращения, они являются силой или слабостью туркменского общества? Сложный вопрос. Это не слабость общества, это точно. Это, скорее всего, сила общества. Это, наконец-то, человек, упертый в стену, наконец-то обретает свою силу и идет против вот этой диктаторской системы и начинает заявлять о своих правах. Начинает защищать свои права. Потому что мы должны права защищать, как бы то ни было, при ком бы то ни было и при каких обстоятельствах ни было. Если у нас нет прав, мы люди без прав. А люди без прав – это слуги, которые обслуживают кого-то. Мы родились свободными, я всегда говорю. Мы умираем свободными, но мы и прожить должны свободными. Это по воле Аллаха. И поэтому не какой-то диктатор или какой-то человек не может нам, если мы родились свободными, заставить нас жить как несвободными и умирать свободными. Он не имеет права на это. Никакого ни морального, ни религиозного, ни социального, ни политического права не имеет. Поэтому мы должны, каждый человек, какой бы президент ни был, какая бы демократическая супердержава не была бы, каждый день защищать свои права, каждый день соблюдать законы и требовать соблюдения законов. Это не значит, что ты каждый день должен взять флаг и идти на улицу бороться. Нет, нет. На каждом месте полиция нарушает, ты подойди к полиции, объясни. Слушай, ты в курсе, что ты нарушаешь законы? Нет. Если не в курсе, я не хочу в такой стране жить, где какой-то полицейский нарушает законы. Сегодня ты нарушил ему, завтра моему ребенку. Давай прекращай. Вот это и есть активность, защита. Если нарушили права, ты должен заявить об этом. Каждый раз, когда ты не заявляешь, ты развиваешь правонарушение, развиваешь нарушение прав человека. К сожалению, это так. Да, во всем мире. да. Ты подкармливаешь просто. Ты подкармливаешь, ты даешь, ты им расширяешь. Вот попробуй во Франции, я вам скажу, я много работаю с жандармами, с полицейскими. Иногда мы выполняем их роль. Не дай бог мы нарушим права кого-то. До нас сразу поведут, у нас профессиональную карту отнимут, нам юридически там казе жудiciaire называется, там напишут, что мы нарушаем. То есть нам потом нельзя работать в security. То есть, а сегодня, если обратить внимание в Туркменистане, правоохранительные органы – это правонарушительные органы. Когда так говоришь, даже сам не понимаешь, как это возможно. Но, к сожалению, правозащитные органы стали самыми правонарушающими органами. Да. Это нонсенс. Да. И поэтому я думаю, что мы должны при любой власти защищать свои права. Никогда не отчаиваться, никогда не надеяться на кого-то, надеяться только на себя и объединяться все вместе. Объединяться вокруг гражданских активистов. Почему? Гражданский активист тебя не оставит в покое. Он будет до конца биться за тебя. Ты будешь услышан даже в тюрьме. Ты будешь сидеть, твое имя будет во всем мире звучать. И они будут бояться тебя тронуть. Да.
Вот так. Замечательно. Вот вы сказали прекрасное слово «свобода», да, что мы родились свободными, умрем свободными, но и должны жить свободными. Это замечательное слово, которым я бы хотела закончить наш подкаст. Хотела бы сказать туркменскому народу, что вы все рождены свободными, умрете свободными, но не забывайте, что вы должны и прожить эту жизнь свободными, а не рабами какого-то одного клана. И в заключение я, как всегда, начинаю программу и заканчиваю. Сегодня, к сожалению, мы начали с другого, но закончить мы обязаны темой Алишер Сахатов и Абдулла Урусов. Мы не должны забывать, и с повестки дня их имена никогда не сойдут до тех пор, пока преступная власть Туркменистана не вернет их в безопасную страну и не оставит в покое всех гражданских активистов, потому что мы используем свое конституционное право на свободу слова. Благодарю. Мурат Клычевич, благодарю вас за то, что уделили время. Благодарю, что рассказали очень много важных моментов по поводу наших граждан и их обращений. И, конечно, хотелось бы, чтобы таких обращений было намного меньше, но только в том случае, что если нарушений будет меньше, а не только потому, что их запугивает. Благодарю вас. Спасибо большое за приглашение и за интересную беседу. Я надеюсь, что эта беседа поможет многим нашим гражданам раскрыть глаза на многие проблемы, посмотреть по-другому на эту проблему и стать более грамотным, более осведомленным, чтобы защищать свои права. Сейчас социальные медиа набирают обороты, если вы заметили, да? Их называют поколение Z. В Марокко, Мадагаскаре, Непале начинаются большие протесты из-за простых социальных проблем. Например, в Марокко 9 женщин, которые лежали беременные в больнице, им сделали кесарево, занесли инфекцию или не вовремя что-то сделали, но они погибли. Народ встал, то есть молодежь встала и попросила у правительства улучшить медицинское обслуживание населения. Естественно, полиция начала избивать, убивать, там, машинами давить их, и это пошло, уже не остановить. В Мадагаскаре другая проблема. Минимальная группа товаров отсутствует, они встали на это. То есть у нас всегда есть проблемы в стране, но наши проблемы в стране, они намного хуже, чем проблемы в других странах, даже в самых плохих странах. И вот это социальные медиа, TikTok, сегодня является двигателем революционных процессов. И я надеюсь, что в Туркменистане не революция, а смена власти произойдет. Диктатурская власть и поменяется на демократическую власть. Свобода Алишеру Сахатову и Абдулла Урусову. Спасибо за приглашение и спасибо за интересную беседу. Благодарю.